Вот наша улица. Так. Вот тут раньше большие-большие деревья росли. Елки-палки. Сейчас все. Знаешь, дома никого нет. Это дом, в котором я родился и учился, и окончил 4 класса. В родительский дом он возвращается спустя целую жизнь. С тоской заглядывает через забор, но тут давно живут другие люди. Эти стены стали для подполковника в отставке Музафара Муратова, как в известной песне, началом всех начал. Здесь еще в раннем детстве он твердо решил стать военным. И здесь же, прямо у себя дома, познакомился с будущей женой Лилией. Девушка помогала перегонять скот через реку, промокла и сильно замерзла. Ее позвали в дом согреться. Дома познакомились, дома, вот тут. За чашкой чая. Я замерзла, в платье же влезла в воду. Я смотрю, мне понравилось. Вот с тех пор мы вместе. Симпатия двух юных школьников переросла в любовь и крепкую семью. Супруги вместе уже 57 лет. По родной деревушке Муксиново на берегу Белой Музафар Шамсудинович скучал несколько десятилетий, пока служил по всей России и за границей. И вот, наконец, вернулся сюда, на малую родину, в Кармаскалинский район. Вспоминает, как еще со школьной скамьи, глядя на соседа-моряка, тоже грезил о военном кителе. Была мечта, конечно. Соседи военные были, моряки. Восхищался этим. Да, я узнал, что я буду военным. А предполагали когда-нибудь, что на войне окажетесь? Вот это не предполагал. Музафар Шамсудинович – участник боевых действий во Вьетнаме. Мало кто знает, что Советский Союз принимал в них самое непосредственное участие. Оказывал поддержку вьетнамскому населению в борьбе против американского захватчика, как говорили тогда. Долгое время эта информация была окутана ореолом секретности. И только теперь бывшие советские офицеры начали говорить об этом открыто. Есть цель обнаружить. Дальность такая-то, высота такая-то, скорость такой-то. Командный голос все тот же, и кажется, что где-то на горизонте вот-вот появится американский самолет. Обнаружить цели. Цели под прикрытием помех. Азимут 315, дальность 80. В 1968-м тогда еще старший лейтенант Муратов управлял зенитно-ракетным комплексом С-75. Советский Союз поставлял их во Вьетнам, а вместе с ними отправлял наших офицеров для обучения вьетнамцев. Постигать азы обращения с военной техникой местному населению пришлось буквально с нуля, ведь в стране в то время даже землю все еще пахали на буйволах. Как вспоминают ветераны, группа попала в самое пекло. При этом вьетнамцы старались всячески оберегать своих советских учителей. Мы попали, под бомбежку попали. Выходит цель из Тайваня или откуда-то, приближается к нашему дивизиону, могут пустить ракету. Нас сразу с кабин удаляют, бомбоубежище туда. На этом снимке Музафар Шамсудинович как раз у входа в одно из таких наспех сооруженных бомбоубежищ. По сути, это были просто землянки, почти ничем не укрепленные. К друзьям из страны Ленсо, страны Ленина, как ее назвали вьетнамцы, они относились с большим уважением и благодарностью. А невысокого старлея Муратова с восточной внешностью и вовсе принимали за своего. А там говорят: о, Данти, Вьетнам. Это вьетнамец, я приехал. Да, действительно, похоже было, чуть-чуть похоже на вьетнамцев. Война во Вьетнаме, известная как Вторая индокитайская, продолжалась 10 лет, с 65 по 75 годы. Начиналась как гражданская. Затем вмешались Соединенные Штаты и поддержали Южный Вьетнам, а Советский Союз, в свою очередь, Северный. США попытались вмешаться в эту большую игру по установлению контроля над Вьетнамом. Но благодаря братской помощи Советского Союза Вьетнам был создан единым государством. Советский Союз пытался именно безвозмездно помочь, в отличие от ведущих европейских стран, которые стремились все-таки в первую очередь, как говорится, обеспечить себя экономически. Советский Союз отправлял во Вьетнам самолеты, танки и даже корабли. Наши пилоты учили вьетнамцев летать, конечно же, на практике в условиях боевых действий. Несмотря на то, что никакой информации об этом в советских СМИ не было, в народе все равно ходили слухи. Из чего родилась самая настоящая народная песня «Фантом». В то время ее пели под гитару все мальчишки во дворах, а группа «Чиж и компания» записала ее в один из своих альбомов. В центре сюжета терпящий крушение американский летчик, который попадает на допрос, где ему говорят, что его сбил вьетнамский пилот. Однако американец этому не верит. Вы, вьетнамцы, врете зря. Шли по фоне, четко слышал я. Русский
самолетчики тоже подбивали, да? Обязательно, как же. То есть эта песня, она родилась неспроста. Конечно. Наши сбивали, они боялись наши. Как увидят, так и сразу назад. Сначала наши летчики сами летали, а потом их обучили. Но вьетнамцы же слабый народ, физически маленькие. Так, они нагрузку не могли выносить такую скорость большая самолета. Тяжело. Наши специально кормили их нашей едой. А там на одном рейсе только вьетнамец на таком самолете не смог, конечно, работать. Зато сила духа у вьетнамцев была колоссальная, вспоминает Данис Фазрахманов, еще один офицер-ракетчик из Башкирии, попавший во Вьетнам в 1972-м. Рассказывает, несгибаемый народ готов был умереть и умирал за свободу. Причем воевали не только мужчины. А вот тут мимо нас проходят вьетнамские девушки на рисовых полях, занимаются там работой, за плечами винтовка, карабин. В случае самолет там появляется, стреляет и по самолетам еще. А самолет спускается, пикирует до верхушек деревьев. Вот они бах-бах-бах по самолетам стреляют. Дух боевой, они никогда и не сдадутся. До Вьетнама Данис Амирович везде возил с собой трофейный немецкий баян, но на войну взять его не разрешили. Его маленькой дочери тогда едва исполнился 1 год. Он увидит ее только через 12 месяцев. Погоны и фуражки им тоже пришлось оставить в Москве. Во Вьетнам они вылетели в гражданской одежде на гражданском самолете. Ведь их участие в этом конфликте держалось в секрете даже от союзников. Кубинцы были еще то же самое. Разговариваем, кубинцы спрашивают, а что вы тут делаете? А мы говорим, мы это, по выращиванию риса, агрономы такие-то вот и приехали здесь, находимся. А что вы делаете? Они по кукурузам там и по другим. Ну, встречались, разговаривали. Агрономы сельского хозяйства. Группа Даниса Амировича базировалась близ города Данхой. Работу осложнял непривычно жаркий и влажный климат. Офицеры мучились от кожных раздражений, спасались детской присыпкой. Скучали по обычному хлебу, зато бананов и ананасов наелись на всю жизнь, шутит ветеран. Ими щедро делились местные жители. Любые передвижения были возможны только ночью. Днем постоянные бомбежки и обстрелы. Для живых мишеней американцы использовали так называемые шариковые бомбы с колоссальной поражающей мощью. Падает 200 бомб, вот таких, как лимоны. А в каждой бомбе 200 шариков прессованные, металлические. Вот эти и есть осколки. Разлетаются под углом 45 градусов. Срезает деревья, что есть, живое. Один из сослуживцев Даниса Амировича, с которым он прилетел во Вьетнам, стал жертвой такой шариковой бомбы. Когда налет пошел сильный, все разбежались. Он поздно вышел, да уже... Бросился в первую воронку, и туда же шариковая бомба упала. В нем нашли 47 осколков. То, что творили во Вьетнаме американцы, с трудом поддается описанию. Печально известный напалм и тактика выжженной земли на многие километры вокруг оставляли на поверхности лишь обугленные головешки. Химическое, экологическое оружие – все это применялось в том числе и к мирному населению. Совершались настоящие военные преступления. Детей, стариков, женщин с грудными младенцами расстреливали целыми деревнями. Были понесены большие жертвы со стороны вьетнамского населения. По разным оценкам, от 1 миллиона до 3 миллионов человек погибли в результате бомбардировок в США, вьетнамской территории, в поисках коммунистических партизан. Выжигали детей, все. Коллекционеры были, у вьетнамцев уши отрезают у пленных, вот и коллекционирует, считает, сколько вьетнамцев он убил на ниточке. Кто-то там, говорит, головы собирались. Модно было у них живого вьетнамца поймать, живот разрезать, достать печень и попробовать вьетнамскую печень, понимаете? Это не народ, не армия, я считаю, это вообще звери какие-то, не люди там.
Нгок Нгуен Тхань живет в России уже около 20 лет. Когда-то был бригадиром на фабрике обуви в Петербурге. Сейчас продает обувь в Уфе. И его судьба действительно впечатляет. Во время войны во Вьетнаме погибли почти все его родные. Ему было 7, когда американцы появились в его деревне. Отец, дядя и дедушка ушли в лес, стали ополченцами. Мать, как жену партизана, забрали в тюрьму. Он остался в деревне с бабушкой и 3-летней сестренкой, которая вскоре умерла от голода и болезни. Да и он сам едва не погиб от рук американских солдат. Один раз они меня поймали и сказали, если ты скажи, где твой отец, и чем он занимается. Если нет, я тебе отрезал. Понимаете? А тогда это моя бабушка, она плакала, она сказала, ой, ему только 7 лет, он ничего не понимает, затем так ему дело плохое, да? Она плакала, потом меня пускайте. После этого случая за ним ночью пришел отец и забрал с собой. 3 года мальчик прожил в джунглях с партизанами, носил им письма. Уходя на свой последний бой, отец будто чувствовал, что видит сына последний раз. Он снимает часы, он на меня одевает. А я нога мат там лежат, он покатай меня и поцелуй меня. Ну, как будто что это последний раз меня увидит, понимаете? Так. В память об отце у него осталась единственная фотография. Говоря о нем, Нгок до сих пор едва сдерживает слезы. Когда он погиб, его соратники долго не решались сообщить об этом ребенку. Мой отец, он погиб за родину. Тогда все его товарищи меня не хотят остаться. Они сказали, твой папа командировку на 3 месяца, потом он придет. И они собрание, как решать дальше, что меня делать. Я потихоньку туда послушаюсь. Я слышал, что это мой отец уже умер. Я плакал. После смерти отца мальчика отправили в столицу, Ханой. Он рос в детском доме и лишь спустя много лет смог увидеть мать, единственную, кто выжил. Она сама ко мне пришла. И обнимала, ой, мой сынок, как ты тяжелый такой. А я тоже не знаю, она моя мама. Я не узнал. В 1975 году этот кровавый период в жизни Вьетнама наконец закончился. Американцы вывели свои войска. Ветеран военно-морского флота Мансур Ахунов в то время служил лейтенантом на малом разведывательном корабле. В море они все еще встречали остатки армии Сайгона. Со своими семьями те пытались бежать из страны на маленьких бамбуковых лодках. Но главной задачей советских разведчиков было следить за передвижениями американцев у морских границ. В Южно-Китайское море зашли американские корабли во главе с авианосцем «Китти Хок». А были какие-то провокации с их стороны? Естественно. Чтобы это не допускать, эти провокации, Советский Союз постоянно там держал своих кораблей, подводных кораблей. Провокации бывали самые разные, делится капитан. Отношения с американцами еще долгое время оставались напряженными. Американский истребитель, он облеты делал. И когда он делает форсаж, делает очень на низкой высоте, естественно, все наши антенны, так сказать, лопаются. Там все такой шум, звуковой барьер он берет. Ну, матросы, конечно, там крепким словом пару раз скажут, чтобы ты упал. Вот эти 2 руки, это рука русского и вьетнамца, называются «За дружбу в борьбе против американского агрессора». Только совсем недавно наших военных, побывавших во Вьетнаме, официально признали ветеранами боевых действий. Впервые за всю историю в Уфе состоялось мероприятие в честь участников этой войны. Наши офицеры смогли встретиться с ветеранами Вьетнамской народной армии, с теми, с кем воевали рука об руку. Я вот никогда не думал, что именно в Уфе, вот через столько лет я окажусь дома у себя в Башкирии, я встречу здесь вот тех представителей Вьетнама, значит, и мне очень приятно. Мы хотим это мира, мы не хотим войны, мы хотим это с дружбой. Все они пронесли через десятилетия одну важную истину, о которой не перестают напоминать окружающим, что в жизни нет ничего страшнее войны и ничего важнее мира.